Как ты можешь получить лучшее место в самолете абсолютно бесплатно? Первое, что нужно сделать, это подождать, пока все пройдут самолет. В это время ты сидишь и отдыхаешь. Потерпите немного. После того, как мы подождали, пока все пройдут самолет, теперь мое время садиться. Множество рейсов не полностью заполнены. Заходя последним, вы можете посмотреть, где есть свободные места. В этом самолете я нашел целых 3 свободных места. Это лучше, чем в бизнес-классе.